Всем привет! Всем привет! Мы сегодня вам расскажем, как мы лечили кашель. И мы нашли очень хорошее средство. Это средство называется Орегано! орегано, да. Мы с Ладушкой испробовали разные средства от кашля, сиропы. Даже небулятор у нас есть с АКК и другими разными средствами, которые помогали там вылечить носик, вылечить горлышко. Но кашель был все время. И мы нашли такой интересный способ, как дышать, сделать такие паровые ванночки с помощью орегано. И в кастрюле. Да. Вот такой кастрюле. Вот такой размер. кастрюле. Ладушке нашей исполнилось только 6 лет. Она еще не очень большая девочка, но и не совсем маленькая. И мы вам расскажем, что орегано обладает не просто средствами для кулинарии, но еще и очень хорошим противовоспалительным, противобронхиальным и другими средствами. И мы даже прочитали, что раньше в древности козочки и олени все находили эту травку и лечились ею. И мы решили попробовать. У нас у Лады был очень сильный кашель, мы не могли ничем убрать приступы. Даже использовали сальбутамол для того, чтобы снять сильные приступы ночью, утром, днем. И нашли орегано. И благодаря орегано нам... И мама совсем забыла про орегано, а я вспомнила. Да, ты напомнила, что мы его купили, прочитали про его свойства, решили уже попробовать, потому что других у нас способов не было. Мы вам покажем сейчас и родителям, и деткам, как мы дышим. Да, Ладушка? Да. Да, орегано еще обладает успокоительным средством, поэтому ребенок не только перестает кашлять, но еще и спокойно успокаивается и потом засыпает. Итак, мы с Ладушкой держим по носиком, вдыхаем 15 раз и ротиком вдыхаем 15 раз. И прячем вот это полотенечко. Да, и прячем голову в полотенечко. Итак, давай начинать. Сейчас мы дышим носиком 15 раз. Пар уже не сильно большой. Мы его закипело оно у нас, и мы чуть-чуть ему дали остыть. Но пар еще достаточно хороший идет, так, чтобы ребенка не обжечь. Мы накрываемся аккуратно полотенечком и начинаем считать. 1, носиком дышим, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Не очень тебе горячо? Мне не горячо. 8, 9, наклоняйся пониже, 10, аккуратно, оно горячее там еще, 11, 12, 13, 14, 15. До 20 будем? Нет. Или первый раз хватит? Первый раз хватит. Так, вот Ладушка немножко вспотела уже. Носик продышал. Это хорошо. Это хорошо, конечно, да. И когда морщин почти никогда не будет. Конечно, еще и морщин не будет, да. Теперь мы дышим ротиком 15 раз. Наклоняемся, накрываемся. Подожди, считаем. 1, аккуратно. 2, 3, прячемся, 4, Тебе одной рукой неудобно, удобно, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Так. Немножко вспотела? Да. Да. Вытираемся. Хорошо. И так мы еще дышим еще и 20 раз. 20 раз носиком вдыхаем. Еще 30. И 20 раз ротиком. И потом на заключительный у нас 30 раз ротиком. Для того, чтобы уже потом завершить сеанс такой терапии. Ароматерапия, которая помогает парам хорошо дышать и успокаивает все бронхиальные там процессы. И нам помогла Ладушке убрать, мы даже убрали все лекарства, и буквально за 2 дня мы убрали кашель.
Поэтому мы решили с вами поделиться, что те родители, которые уже устали искать лекарства от кашля, попробуйте орегано. Мы попробовали, нам помогло. Будьте всегда здоровы. Да, Ладушка? Да. Что ты передаешь? Всем ребятам, чтобы все были здоровые. Молодец. Пока-пока. Пока.